Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня у нас в гостях ансамбль «Родничок». Ансамбль «Родничок» создала Анна Рыбина, которая является участницей другого коллектива из Южноуральска, ансамбля «Родник», также участника наших передач. То есть «Родничок» фактически это следующее поколение коллектива «Родник», так сказать, вот, которые идут по стопам, наступают уже на пятки, можно сказать. Этот коллектив детский. Он был создан при школе искусств в Южноуральске. И вот интересная история, что дети школу искусств уже закончили, но продолжают заниматься в коллективе, продолжают петь, то есть коллектив не распадается. Вы такие еще... Вообще, вот этот возраст ваш, поколение, которое сейчас растет, ваши ровесники, они же в основном стараются, не знаю, как-то про бизнес все думают, про какие-то там модные вещи, про компьютеры, про стиль, про моду, про что-то еще. А вы живете вот той народной интересной культурой, которая переходит из поколения в поколение. То есть вот вы как-то себя чувствуете современными детьми? В какой-то мере, да. Какой? То есть это вообще зависит от жизненных ценностей человека. То есть кто-то принимает это как, ну, действительно, как сказать... То есть вы начали заниматься с 6 лет, и вам, вот как вы считаете, ну, вам вложили правильные ценности возможно, мы жизни, не понимали, да? что это действительно хорошее времяпровождение и занятие, какое-то хобби, а больше как-то со временем, как-то с возрастом мы это все втянулись, да, и поняли, что это как бы не просто так, и мы поддерживаем и сохраняем традиции все, какие-то народные, да, традиции. А как в коллектив пришли? Папа привел? Мама привела. Но ведь был же выбор, то есть наверняка можно было. Вы же могли бросить и пойти там заниматься чем-то другим. Не было выбора. В Южноуральске только одни хоры и песни. В детский садик Анна Владимировна пришла, прослушала меня, и я начала петь с 4 лет. И до сих пор пою. Сколько уже лет это с 4? Ну, 14. 14 лет, то есть фактически, я не знаю, всю жизнь песня. Четыре двора из ворот города, четыре двора из ворот.
я всю ночь провела. Неделю была, я на печи спала. Барыня, барыня, сударыня, барыня, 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 сударыня. Сергею, если вернуться. Вот Сергей у нас папа одного из участников коллектива, но не родничок, а следующего. То есть еще одно поколение детей, которым 4-5 лет, уже которые фактически придут на смену родничку. И вот Сергей, папа Павлика. Да, Да, вот. который тут у нас бегает, но готовится стать следующим в роднике. Как так получилось, что вот папа пришел в детский коллектив, вот увлекли, вот случай, вот почему так? На самом деле папа тоже с 6 лет поет. И папа тоже закончил детскую школу искусств на хоровом отделении. Как бы тяга к народной песне, то есть тяга к родной культуре, она всегда присутствовала, и когда появилась возможность, пригласили, и как бы я был очень рад этому. Но вообще-то я рад судьбе, что под конец своей творческой жизни я встретился с такими хорошими артистами. Я занимаюсь самодеятельностью где-то с 60-х годов. Я с прошлого века еще. Ну, Вот. мы поняли, что не Вот, занимался и с хорами, я сам хоровик, занимался с хорами среднего возраста, занимался с детским маленьким хором. Вот, и мама, кстати, Аня пела у меня. Да вы что? Да. Видишь, какая семейственность. Просто передается из поколения в поколение. И занимался в конце, вот недавно такой бросил с хором ветеранов. Ну, сами знаете, хор ветеранов, это хорошая работа. Ну, что-то мне девочки лучше понравились. Я к ним перешел полностью. А ты представляешь? 10 лет я с ними уже как-то даже больше, чем 10 лет. А ты представляешь, вот Анина мама пела у Владимира Ивановича. Аня теперь поет здесь. Потом девочки выйдут замуж, у них будут дети. Они опять точно так же придут в родничок, в ручеек, во все вот эти вот речные ансамбли, которые находятся в Южноуральске. А у нас еще идея. У нас и Коля, сын ее, уже поступил к нам. Мой сын поступил с сентября. Вот, нам Вот, ты представляешь, какой Южноуральск? Просто Музыкальный город. Какой у вас музыкальный город? Классно. Мы к вам переезжаем. Всё. Да. А еще я хочу напомнить нашим телезрителям о том, что если у вас появятся интересные вопросы для наших детей, то мы ждем ваших писем у нас в фонде. Мы находимся в городе Челябинске, проспект Ленина, дом 35, офис 212, это благотворительный фонд Вольфович. Мы ждем ваших писем, ждем ваших вопросов и обязательно еще раз пригласим этих замечательных, талантливых детей к нам в передачу и уже зададим им те вопросы, которые вам интересны. Пишите.
вот вы такие все молодые, у вас вся жизнь впереди. И каждый, конечно, выберет какую-то свою профессию. Кто-то останется в музыке, кто-то пойдет дальше, выберет какой-то другой путь. Ребят, а кто кем вообще собирается быть в будущем? Трудный вопрос. Ну вы же уже думали, вы уже какой? 9-й, 10-й, какой? Я 11-й закончила. Ты закончила 11-й в этом году, ты куда-то поступила. Да. Куда? Ну, я в колледж. В колледж. На кого? Кем ты будешь? Специальность строительства и эксплуатация зданий и сооружений. Вот. Вы, девочки? В 10-й, да. А дальше? думали уже? А думали уже? Да, не врачом. Не врачом. Не врачом. Плюс. Вот я знаю, что Тимофей собирается связать свою жизнь с народной музыкой. Вот, поступил уже в колледж в Магнитогорске при консерватории. Ну вот расскажи, вот ты все-таки решил пойти по этому пути. Это Анна на тебя так повлияла? Или это какое-то было твое решение Личное. личное? Нет, сам захотел туда поступить. Конечно же, запоминаются и остаются в памяти и в сердце все вот дни, проведенные вместе. Вы прям такая команда. Да. Это, наверное, дружба, которая, вот как вам кажется, она останется у вас на всю жизнь? Конечно. Ребят, а помимо народной музыки есть какие-то еще увлечения? Сейчас же вот действительно, как Полина сказала, и компьютеры, и эстрада, вот это вот все. Вот, или у вас вот народная музыка, это вот ваше главное увлечение? Ну, у меня, пожалуй, народная музыка – это главное увлечение, да. То есть ты видишь именно в этом, так сказать, вот ты свою, по сути, все свои там какие-то вот творческие порывы? В основном вот мы проводим большее время даже не в школах, а на концертах и вот на репетициях в музыкалке. И поэтому вот это большая часть жизни. А вот помимо музыкалки, помимо репетиции в хоре, вы как-то еще встречаетесь, вот друзьями всеми вместе, встречаетесь вот где-нибудь, ну, там в гости друг к другу ходите? Ну, почти вот, не всей компании, но в этом бывает, да. А дома вы поете? Родители просят спеть на праздниках? Да. Надоели? Надоели со своими песнями? А они к вам на концерты ходят? Да. Ну вот получается, что ваши родители, они поддерживают вас, и это может быть даже как-то объединяет вас с вашими родителями, что они рады, что у вас такое увлечение. Ну, я думаю, все родители рады, что их дети чем-то вот увлекаются, особенно если это связано с народной культурой и вот с народными обычаями, которые всегда были вот в русских семьях.
А у меня есть вопрос для Алины. А вы ссоритесь вообще в коллективе? Ну, когда мы были помладше, то, конечно, бывало всякое. Не дрались? Нет. А сейчас уже как-то нет такого. Сейчас уже как-то спелись, все. А вообще вот процесс репетиционный у вас как проходит? Кто-то отвечает за одно, кто-то отвечает за другое, или или у вас все как-то все вместе вы делаете? Вместе. А как решается, вот кто будет солировать, как песни выбираются? Нам это говорят. То есть у вас нет права голоса? Нет, почему есть, но мы согласны с решением руководителей. Просто вам нравится то, что Анна вам предлагает. Молодцы. А то, что вот вы поете такие русские песни, патриотичные песни, вас это не смущает? У вас нет желания попеть песни там Тимати или еще кого-то? Нет. Мы, наоборот, этим гордимся. Молодцы. Молодцы. Потому что сейчас же вот кто там за границу куда-то, все хотят уехать. Это все, не хотите уехать? Ну, может быть, но все равно русская песня всегда останется вместе с нами. Если и уедете, все равно все в То есть сердце. все равно Южноуральск это будет вашей родиной. Конечно, наша малая родина, да. Будете помнить. Просто мы беседовали с ребятами, и вот так получилось, что, в принципе, ребята хотели бы уехать из Южноуральска, и это можно понять, потому что люди хотят развиваться, где-то, может быть, чего-то добиться, но мне вот очень приятно слышать, что ребята сохранят в своем сердце вот эту русскую песню. И, в принципе, ведь не важно, где человек находится, в Америке, в Южноуральске, в Челябинске, если у него в сердце, вот в душе вот частичка Родины вместе с песней лежит, то, мне кажется, это просто замечательно. Ребята, я так рада, что вы участвуете в нашей передаче, потому что мне кажется, что вы такой очень красивый пример нашему новому поколению, вашим же сверстникам, как надо хранить свою культуру, как нужно относиться к своей родине. И давайте закончим нашу передачу песней о родном крае.